Для меня большая честь представить вам создателя «Голодных игр» собственной персоной, декана Каску Хайботама. В каждой игре есть победитель. Я собрал вас здесь для 10-й ежегодной церемонии жатвы, на которой мы выбираем по 2 детей из каждого дистрикта для сражения насмерть в голодных играх. Из 12-го дистрикта Люси Грейбейр. У каждого трибута есть история. В этом году произошли изменения. Вы ментор, мистер Сноу. Ваша роль — делать игры зрелищнее, а не учить детей выживать. А что еще может мой ментор, кроме как дарить розы? Заботиться о тебе как следует. Хочешь позаботиться обо мне на арене? Для начала поверь, что я могу победить. У каждой саги есть начало. Я Лаки Фликерман, первый в истории ведущий «Голодных игр». Наслаждайтесь шоу. 5, 4, Наслаждайтесь 3. шоу. 2. Беги. Наслаждайтесь шоу. На основе всемирного бестселлера. Каково там очутиться? Охваченные ужасом, что станут жертвами, они быстро превращаются в хищников, сбрасывая налет цивилизованности. Во всех нас есть природная доброта. Мы можем пересечь черту и совершить зло. Или нет? Слышишь это, мальчик? Это звук падающего снега. В этот день благодарения Как замечательно, что мы присутствуем на выступлении, которое станет для кого-то последним. Дело не только в победе. Победа важнее всего. Чудовища! Все вы! легенда, изменившая игры, начинается здесь. Именно то, что мы любим сильнее всего, нас и губит. Голодные игры. Баллада о змеях и певчих птицах.